Говорят, да мы специально съехали, потому что после твоих видео отбоя не было. Это бабушкина грядка. Я говорю, да я вас найду из-под земли. Смотрите, почем капуста это? 12 гривен, -мо! Это за штуку либо за килограмм? Килограмм, да? Смотрите, килограмм. Килограмм капусты, свежайший. Это ПГТ Александровка. А теперь смотрите ваши любимые огурчики. Трехлитровая банка. 5 долларов. 187 гривен. Не, не 5 получается. Подождите. 4 доллара. 4 доллара трехлитровая банка маринованных огурчиков. Смотрите, а литровая 88. А, 850 грамм. Наверное, вот эту выгоднее будет брать, да? Так что смотрите, ой, а маленькие, смотрите, маленькие, 73,20, вообще бомбические. А тут такая акция, но это будет уже следующее видео, так что подписывайтесь в Константин Мирогрупп, и мы еще потом пойдем в Татарбанарское мясо, узнаем, что почем. А то я знаю, вы же к Новому году все готовитесь, вам ПВХ-мембрана не нужна, вам надо только горошек, ну сейчас мы капуста квашеная, что вам еще надо? Видите, бабушкина грядка раскладывается, так что лайки.